أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В предыдущей проповеди я рассказал о том, что тема относительно вероотступников и лицемеров, связанная с битвой при Ямаме, уже завершилась. В ней я рассказал о многих событиях, связанных с Мусайлимой Казабом и его последователями. Далее будут продолжены повествования о тех, кто поднимал смуту во времена халифата Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах. Хазрат Абу Бакр Сиддик, да будет доволен им Аллах, организовал против них 10 походов. Повествования о первых походах были длинными, и я их уже завершил. Теперь я расскажу об остальных походах. В поход против вероотступников и смутьянов в Омане Хазрат Абу Бакр отправил Хузайфу и Арфаджу. Оман – это город в Йемене, который находится возле Бахрейна. Оман находится между заливом Вариса и Арабским морем. В те времена к нему прилегали восточные районы нынешнего государства ОАЭ, Объединенные Арабские Эмираты. Там обитало племя идолопоклонников Азут и другие племена огнепоклонников. Маскат, Сахар и Даба были прибрежными городами Омана. Во времена посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Оман находился под властью персов. Наместником Омана был человек по имени Джайфар. В этом регионе в те времена господствовала религия огнепоклонников. В 8 году по хиджре посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил туда Хазрата Абу Заида Ансари для проповедования ислама. Посредством Хазрата Амра ибн Аль-Аса посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил послание Джайфару бин Джаланде и Абаду бин Джаланде, которые были вождями своих племен. Это послание было следующего содержания. «Во имя Аллаха Всемилостивого, Милосердного, от Мухаммада, посланника Аллаха, Джайфару и Абда, сыновьям Аль-Джуланды, мир тому, кто следует руководству. Я призываю вас обоих принять ислам. Вы будете в безопасности, если подчинитесь исламу. Я, посланник Аллаха, ко всем людям, предупреждаю всех живущих, что ислам одержит верх. Надеюсь, что вы примете ислам, но если вы этого не сделаете, то потеряете свою страну, и мои конные войны вторгнутся на вашу территорию». Согласно некоторым повествованиям, после нескольких дней дискуссий оба брата приняли ислам. Согласно еще одному повествованию, правитель Омана по имени Джайфар сказал:
«Я могу принять ислам, но я опасаюсь, что если я стану отправлять закат в Медину, моему народу это не понравится». Хазрат Амр бин Аль-Ас предложил ему расходовать закат, собранный в этом регионе, на бедных своего региона. Таким образом, он принял ислам. Хазрат Амр бин Аль-Ас оставался там в течение 2 лет и продолжал проповедовать ислам. В результате его проповедования многие люди приняли ислам. После смерти посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, арабы подняли смуту, и многие люди совершили вероотступничество. Хазрат Абу Бакр вызвал Амра бин Аль-Аса в Медину. Лягид бин Малик Азди, известный как Зультач, притязал на пророчество после смерти посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. Во времена невежества он был подобен правителю Омана Джуланде. Джуланда был титул правителя Омана. Одним словом, он выдвинул притязание на пророчество, и невежественные люди последовали за ним. Он захватил Оман. Джайфар и его брат Абад нашли убежище в горах. Джайфар обо всем подробно написал Хазрату Абу Бакру и попросил у него помощи. Хазрат Абу Бакр отправил к нему 2 своих наместников, Хузайфу бин Мехсина Гильфани, Хумери в Оман и Арджа бин Харсама Барки Езди в Мару. Хазрат Абу Бакр приказал им начать сражение с Омана. Мара – это племя в Йемене. Хазрат Абу Бакр назначил Хузайфу командующим в битве при Омане, но в битве при Маре он должен был оставаться простым воином. В истории Табари дана следующая информация о Хузайфе. Его звали Хузайфа бин Мехсин Гильфани. Однако в книге о сподвижниках его имя записано как Хузайфа Кильяни. Он оставался наместником Омана вплоть до смерти Хазрата Абу Бакра. В книге о сподвижниках имя Арфаджи написано как Арфаджа бин Хузайма. Согласно повествованию Алама ибн Асира, его отца звали Харсама. Он был очень известным и опытным воином. Хазрат Абу Бакр отправил к ним на помощь Хазрата Икриму ибн Абу Джахля. Я уже подробно рассказывал об этом в связи с Мусайлимой Казабом и битвой при Ямаме. Отправив Хазрата Икриму бин Абу Джахля для подавления смуты, Хазрат Абу Бакр отправил к нему на помощь Хазрата Шурахбиля бин Хасну. Хазрат Абу Бакр приказал Икриме не начинать сражение, пока Хазрат Шурахбиль не присоединится к нему. Но он не стал ждать и напал на них. В итоге он потерпел поражение. Хазрат Абу Бакр был недоволен им и отправил его в Оман. Хазрат Икрима отправился в Оман вслед за войском Арфаджи и Хузайфы и присоединился к ним в местности Раджама. Он отправил весть о своем прибытии Джайфару и Абаду. Раджам – это цепь холмов в Омане. После получения вести Джайфар и Абад вышли из своих укрытий и прибыли в местность Сахар. Они отправили вести Икриме, чтобы он приехал в Сахар. Сахар – это селение, которое находится возле холмов Омана. В начале месяца Раджаб в этом селении проводились 5-дневные ярмарки. Одним словом, мусульманское войско собралось в Сахаре и очистило эту местность от вероотступников. Когда Лякид бин Малик узнал о прибытии мусульманского войска, он вышел на сражение с ним в местности Даба. Он оставил позади своего войска женщин, детей, а также различное имущество для получения дополнительных сил.
Даба был городом этого региона и считался торговым центром. Мусульмане написали письма об исламе сотоварищам Лякида и вождям этого региона. Свое первое письмо они написали вождям племени Бану Джазид. В ответ они тоже написали письма мусульманам. В итоге они отделились от Лякида и присоединились к мусульманам. В Дабе состоялось кровопролитное сражение. В начале сражения мусульмане были близки к поражению, но Всевышний Аллах помог им и благословил их. К ним на помощь прибыли племена из Бахрейна и племена Бану Абдуль-Кайс. В итоге сила мусульман возросла, и они организовали мощную атаку. Противники бежали с поля битвы, а мусульмане преследовали их. Они убили 10 тысяч воинов противника, взяли в плен женщин, детей и их имущество. Пятая часть из этих трофеев была отправлена Хазрату Абу Бакру посредством Арфаджи. Так была подавлена смута в Омане и установлено крепкое мусульманское правительство. После сражения Хузайфа остался в Омане, где занимался вопросами безопасности. Арфаджа был отправлен с трофеями в Медину. Хазрат Икрима в целях подавления очередной смуты отправился в Махру. Повествуется о сражениях Хазрата Икримы против мятежников. Хазрат Абу Бакр вручил Икриме знамя и приказал ему сражаться против Мусайлимы. Таким образом, он отправился в Ямаму. Вслед за ними был также отправлен Шурахбиль бин Хасну. Хазрат Абу Бакр повелел Икриме не нападать без поддержки Шурахбиля. Однако Икрима ослушался и совершил нападение без поддержки Шурахбиля. В итоге он потерпел поражение. Узнав об этом, Шурахбиль бин Хасна остался на том месте, где он находился. Хазрат Абу Бакр приказал ему оставаться на месте и ожидать его следующего приказа. Хазрат Абу Бакр отправил послание Икриме о том, что он больше не хочет его видеть и слышать, пока тот не одержит победу. Он написал ему: «Отправляйся в Оман, сражайся там и помоги Хузайфе и Арфадже». Как я уже говорил, Оман находится между заливом Вариса и Арабским морем. В те времена к нему прилегали восточные районы нынешних ОАЭ. Там обитало племя идолопоклонников Азут и другие племена огнепоклонников. Максат, Сахар и Даба были прибрежными городами Омана. Также Хазрат Абу Бакр приказал, чтобы каждый человек стал вождем своих конных воинов. Однако после возвращения к Хузайфе он должен был стать их вождем. После того, как они освободятся, по приказу Хазрата Абу Бакра, они должны были отправиться в Махру, затем оттуда в Йемен, и потом они должны были присоединиться в сражении к Мухаджиру бин Абу Умайе в Йемене и в Хазар-Мауте. Хазрат Абу Бакр приказал ему также сражаться с вероотступниками между Йеменом и Оманом и регулярно подробно сообщать ему об этом.
Одним словом, до отправления Икримы по приказу Хазрата Абу Бакра Хузайфа бин Мехсин Гильфани был отправлен в Оман, а Арфаджа в Махру сражаться против вероотступников. После этого Хазрат Икрима тоже был отправлен следом за ними. Он присоединился к ним еще до того, как они достигли Омана. Хазрат Абу Бакр приказал Хузайфе и Арфадже следовать инструкциям Икримы. Он повелел им идти дальше или оставаться в Омане, следуя приказу Икримы. Как я уже сказал, их отряды соединились в местности Раджам. Они отправили послание Джайфару и Абаду о своем прибытии. Когда Лякит узнал об их прибытии, он собрал свое войско в Дабе. Джайфар и Абад вышли из своего укрытия и прибыли в Сахар. Они попросили Хузайфу, Арфаджу и Икриму присоединиться к ним. Таким образом, они присоединились к ним в Сахаре и полностью очистили ее от вероотступников. Там был установлен мир с соседними территориями. Они также написали письма сотоварищам и вождям Лякида. Первое письмо было написано вождю племени Бану Джадида. В ответ они тоже написали письма мусульманам. В итоге, как я уже говорил, они отделились от Лякида. После этого состоялось жесткое сражение с войском Лякида. Об этом я уже рассказывал подробно. После этого сражения Хузайфа остался в Омане, чтобы обеспечить там безопасность. Икрима с большим войском отправился дальше в Махру сражаться с многобожниками. Он принял участие в подавлении движения вероотступников в Омане, а потом направился в Наджа, в Махру, в сопровождении воинов. К нему присоединились воины из племен Омана. Икрима напал на племена Махры и на его соседние районы. Для сражения с ним жители Махры разделились на две группы. Одна группа была под командованием Шихрита в местности Джейрут. Другая группа была под командованием Мусабы из племени Бану Мухариба. Одним словом, вся Махра, кроме Шихрита и его войска, находилась под командованием Мусабы. Эти два вождя были противниками друг другу, и каждый из них хотел подчинить себе другого. Воины с обеих сторон желали, чтобы их вожди достигли успеха. В этом и заключалась причина, посредством которой Всевышний Аллах оказал помощь мусульманам, укрепил их и ослабил их противников. Хазрат Икрима, увидев малое количество людей Шихрита, снова пригласил их в ислам. Он попросил их не сражаться с мусульманами, поскольку Шихрит раньше был мусульманином, и затем совершил вероотступничество. Шихрит принял его предложение, и таким образом был ослаблен Мусаба. После этого Хазрат Икрима отправил своего глашатая к Мусабе, чтобы пригласить его в ислам, однако он, понадеявшись на большое количество своих людей, отказался от этого. Таким образом, после принятия ислама Шихритом, Мусаба еще больше отдалился от него. Одним словом, Хазрат Икрима вместе с Шихритом отправились дальше и сразились с Мусабой в местности Наджад.
Это было более сильное сражение между ними, чем в Добе. दरअसल तमाम महारा इसी लश्कर के सरदार के ताबे था सिवाय शखरीत और उसकी जमीयत के। ये दोनों सरदार एक दूसरे के मुखालिफ थे और एक दूसरे को अपनी तरफ बुलाते थे और इन दोनों फौजों में से Вероотступники и мятежники потерпели поражение. Их вождь был убит. Они убежали с поля битвы. Мусульмане преследовали их, и многих из них убили. Многие были взяты в плен. Около 2000 породистых верблюдиц были взяты в качестве трофеев. Икрама поделил все трофеи на 5 частей. 5-я часть трофеев была отправлена им Хазрату Абу Бакру посредством Шихрита. Остальные 4 части были разделены между мусульманами. Таким образом, войско Икримы укрепилось еще больше посредством дополнительных верховых животных, имущества и оружия. Икрама собрал всех жителей этого района, и все они приняли ислам. Он отправил Хазрату Абу Бакру весть о победе посредством человека по имени Саиба. Далее повествуется об отправлении Икрамы в сторону Йемена. Как я уже говорил, Хазрат Абу Бакр велел Икраме после Махры отправиться в Йемен, чтобы соединиться с Мухаджиром бин Абу Умайей и принять участие в сражении против вероотступников, которые находились между Йеменом и Оманом. Таким образом, согласно повелению Хазрата Абу Бакра, он отправился в Йемен. По пути он остановился в Абине. Абин – это селение в Йемене. Хазрат Икрима был в сопровождении большого войска, в котором были люди из племени Махра и других племен. Икрима остановился на юге Йемена. Там он сражался против племен Наха и Химра. По этой причине он не отправился на север Йемена. Икрама взял в плен несколько человек из этого племени, собрал других людей этого племени и спросил их мнение об исламе. Они ответили, что даже во времена невежества они были религиозными людьми и не сражались друг против друга. По их словам, теперь они узнали о такой великой религии и о том, что ее любовь дошла до их сердец. Икрима проверил их, правду ли они говорят, или говорят об этом только ради спасения своей жизни. В итоге он узнал о том, что они говорили правду. Таким образом, простые люди остались в исламе, а власть имущие бежали, оставаясь вероотступниками. Так Икрима освободил племена Наха и Химра от вероотступничества, и он остался там, чтобы объединить их. Прибытие Икрамы в Абин произвело немалое впечатление на оставшихся воинов Аль-Асвада, которыми командовали Кайс ибн Аль-Макшух и Амр ибн Маади Якриб. После бегства из Саны Кайс скитался между Саной и Наджраном, а Амр ибн Маади Якриб
примкнул к остаткам войска Аль-Асвада Аль-Анси, которые были названы отрядами Ляхиджа, поскольку направлялись в Ляхидж. Когда Икрима пришел, Кайс присоединился к Амру. Они приготовились сражаться вместе, однако вскоре между ними начались разногласия, и они снова разошлись. Таким образом, прибытие Икримы на восток помогло покончить с оставшимися вероотступниками в Ляхидже. Рядом с Йеменом в местности Хазар-Маут обитало племя Кинда. Наместником там был Зияд бин Лябид. Он был очень строг в своем деле, и поэтому люди выступили против него, и Икрима и Мухаджир бин Абу Умайя пришли к нему на помощь. Подробно об этом я расскажу в связи с Мухаджиром бин Абу Умайей. Одним словом, когда Икрима после завершения сражения с вероотступниками собрался обратно в Медину, его сопровождала дочь Нумана бин Джона, на которой он женился во время сражения. Поскольку Икрима знал, что Хазрат Абу Бакр был недоволен Халидом бин Валидом из-за его женитьбы на Умми Тамим, дочери Муджа, об этом я уже рассказывал в своей предыдущей проповеди, но все равно женился на ней. В результате несколько воинов из его войска удалились от него. Когда это дело дошло до Хазрата Мухаджира, он тоже не смог его решить. Он подробно написал об этом Хазрату Абу Бакру и попросил его решить этот вопрос. Хазрат Абу Бакр в ответ написал, что Икрима не совершил ничего плохого. В результате этого успокоились и те люди, которые проявляли недовольство. Причина, по которой люди были недовольны, заключалась в другом. Однажды Науман бин Джон пришел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, чтобы отдать ему в жены свою дочь. Однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отказался и отправил вместе с ними его дочь обратно. Поскольку посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отказался от брака с этой девушкой, сподвижники подумали, что и Икрима должен был последовать сунне посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и отказаться от этого брака. Однако Хазрат Абу Бакр не принял их довода и сказал им, что то, о чем они говорят, является неправильным. И он одобрил их брак. Икрима вместе со своей супругой вернулся в Медину, и та часть войска, которая по причине недовольства отделилась от него, снова присоединилась к нему. Эту девушку звали Асма бинт Науман бин Джон. В хадисах Бухари и в других хадисах есть разные повествования относительно этой женщины. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, заключил брак с этой женщиной. Однако до того, как он забрал ее к себе домой, она совершила такой проступок, из-за которого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был вынужден отправить ее обратно в ее племя. Существует разногласия относительно ее имени и этих событий. Некоторые написали, что Мухаджир бин Абу Умайя женился на ней. Хазрат обетованный реформатор написал об этом подробно.
Когда ислам одержал победу над арабами и стал быстро распространяться, была одна женщина по имени Асма ибн Умайя из племени Канда, известная как Джуния или Бинтуль-Джун. Однажды ее брат Лукман пришел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и выразил свое желание выдать за него свою сестру. Он сам предложил это посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он сказал: «У меня одна замужняя сестра, и теперь их станет двое. Одна очень красивая и способная, поэтому прошу вас взять ее в жены». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, желал объединить все арабские племена, и поэтому он принял это предложение. Он сказал, что необходимо заключить этот брак с махром, брачным даром, в 12,5 унций серебра. Ее брат сказал: «Мы являемся вождями этого рода и уважаемыми людьми, поэтому такого махра недостаточно». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Я не давал махра больше этого ни одной своей жене». И тогда он согласился. Таким образом был проведен обряд бракосочетания. Он попросил посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправить кого-нибудь, чтобы привести его сестру сюда. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поручил это дело Хазрату Абу Усайду, и он отправился за ней. Джуния позвала его к себе домой. Но Хазрат Усайд сказал ей, что уже есть наставление относительно хиджаба. Она спросила его о других наставлениях. Он привез ее в Медину на верблюдице и оставил ее возле дома, находящегося рядом с финиковым садом. Вместе с невестой прибыла и еще одна сопровождающая ее женщина. Хазрат Обетованный Реформатор написал, что и в нашей стране невеста также сопровождается. Богатые люди отправляли для этого своих служанок. Теперь этот обычай уже не практикуется. Их отправляли для того, чтобы они удовлетворяли те или иные потребности невесты. Далее повествуется, что эта женщина была очень красивой. Все женщины желают увидеть невесту. Женщины Медины также отправились на ее смотрины, поскольку ее красота была известна. Согласно словам этой женщины, некая женщина учила ее тому, как произвести первое неизгладимое впечатление на посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Она говорила: «Как только он войдет к тебе, скажи: я прошу у Аллаха убежища от тебя, и таким образом ты станешь его любимой». Если она не сама выбрала эти слова, то вполне возможно, что кто-то из ее лицемерных родственников решил проявить дерзость. Одним словом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, узнав о ее прибытии, отправился к дому, где ее оставили. В хадисе повествуется о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись к ней, сказал: «Подари мне себя». Она ответила: «Разве царица дарит себя простому человеку?» Хазрат Абу Усайд сказал: «Наверное, посланник Аллаха подумал, что, возможно, она беспокоилась по причине отчужденности. Посланник Аллаха погладил ее, чтобы успокоить. Как только он прикоснулся к ней своей рукой, она сказала: «Я ищу у Аллаха убежища от тебя». Хазрат Обетованный Реформатор написал:
Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, слышал имя Всевышнего Аллаха, его душа преисполнялась почтением ко Всевышнему Аллаху и Его величию. Услышав эти слова, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Ищи убежище у того Бога, который дает истинное убежище, и поэтому я принимаю твою просьбу». После этих слов он вышел оттуда. Обращаясь к Хазрату Абу Усайду, он сказал: «Дай ей 2 шали в дополнение к махру, свадебному дару, и отвези обратно». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подарил ей 2 шали в дополнение к махру, свадебному дару, согласно учению Священного Корана. Проявляйте благодетельность между собой. Это учение относительно тех женщин, которым дается развод до прикосновения к ним. Таким образом, он развелся с ней, и Хазрат Абу Усайд увез ее обратно. Когда об этом узнали люди ее племени, это ввергло их в шок. Они стали упрекать ее и говорили, что это станет причиной ее несчастья. Она оправдывалась тем, что была обманута некой женщиной. Она говорила, что эта женщина научила ее ненависти по отношению к посланнику Аллаха и тому, что таким образом он попадет под ее влияние. Только Бог знает, что было причиной этого. Тем не менее, она проявила ненависть, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, дав ей развод, отправил ее обратно. Я уже рассказывал об этом в связи с событиями, произошедшими с Абу Усайдом, сподвижником посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Таким образом, Хазрат Икрима вернулся из Кинды, Хазармаута, Йемена через Мекку в Медину. По прибытию в Медину Хазрат Абу Бакр отправил его на помощь Халиду бин Саиду. Икрима уже отправил отдыхать свое войско, которое принимало участие вместе с ним в сражениях против вероотступников. Хазрат Абу Бакр дал ему другое войско и отправил его в Сирию. Икрима храбро сражался там и во время сражения в Сирии обрел мученическую смерть. Подробно об этом я расскажу в теме о походах в Сирию. 5-й поход против мятежников и вероотступников был совершен под командованием Хазрата Шурахбиля бин Хасны. Хазрат Абу Бакр отправил Икриму к Мусайлиме в сторону Ямамы. Вслед за ним туда же был отправлен Шурахбиль бин Хасна. Отца Шурахбиля бин Хасны звали Абдулла бин Мутта. Его мать звали Хасна. Некоторые называли Шурахбиля Кинди, другие Тамими. Он потерял отца еще в детстве, и поэтому его называли сыном Хасны по имени его матери. Он был одним из первых мусульман. Он переселился в Абиссинию вместе со своими братьями. Вернувшись из Абиссинии, он остался жить в Медине в домах племени Бану Зарика. В период праведных халифов он считался одним из известных военачальников. Он умер от чумы в 18 году по хиджре в возрасте 67 лет в местности под названием Амваз. Одним словом, как я уже говорил, несмотря на приказ Хазрата Абу Бакра не нападать на Мусайлиму до прибытия Шурахбиля, Икрима все-таки совершил нападение для того, чтобы самому стать победителем. Однако Мусайлима дал ему отпор и заставил его отступить. Когда Икрима написал об этом поражении Хазрату Абу Бакру, он написал ему в ответ, чтобы Икрима не возвращался обратно с поражением, чтобы люди не возненавидели его поражение. Хазрат Абу Бакр приказал ему отправиться в Оман. Шурахбиль узнал о поражении Икримы в пути. Он сделал остановку и написал письмо Хазрату Абу Бакру, в котором попросил его о наставлении. Хазрат Абу Бакр написал, чтобы он оставался на месте возле Ямамы, пока не получит следующего приказа от него. Хазрат Абу Бакр пока запретил ему сражаться с Мусайлимой.
Затем Хазрат Абу Бакр назначил Хазрата Халида бин Валида командующим войск для похода в Ямаму. Он повелел Шурахбилю присоединиться к Халиду бин Валиду и после завершения похода в Ямаму отправиться к племени Хуза. Затем вместе с Хазратом Амром ибн Алясом сразиться с мятежниками из этого племени, если они откажутся и будут противодействовать исламу. То есть сразиться с ними не только по причине их отказа, но и если они будут противодействовать им. Хуза – это тоже очень известное племя арабов, которое жило почти в 100 милях от Медины, около местности Вади-уль-Кура, к западу от Мадаин-Салих. Одним словом, согласно повелению Хазрата Абу Бакра, Шурахбиль остался на своем месте. Однако Мусайлима напал на его войско. Об этом один повествующий написал: Мусайлима напал на войско Шурахбиля еще до того, как Халид бин Валид добрался до этого места. Мусайлима заставил войско Шурахбиля отступить назад. Некоторые историки пишут, что Шурахбиль тоже совершил такой же поступок, который до него совершил Икрима. То есть он тоже хотел победить Мусайлиму, но потерпел поражение и отступил назад. В действительности это не так. Напротив, войско Мусайлимы с намерением, чтобы войско Халида бин Валида вместе с войском Шурахбиля не нанесло ему ущерба, первым напал на войско Шурахбиля и нанес ему поражение, отогнав его назад. Как бы то ни было, войско Шурахбиля отступило назад. Когда Халид бин Валид добрался туда и узнал о поражении, он очень разозлился на Шурахбиля. По мнению Хазрата Халида бин Валида, ему не нужно было сражаться, если у него не было достаточно средств и сил. По его мнению, по этой причине они и потерпели поражение. Одним словом, потом Шурахбиль принимал участие в сражениях вместе с Халидом бин Валидом. Хазрат Халид бин Валид назначил Шурахбиля командующим авангарда войска. Командующим правого фланга он назначил Зайда бин Хаттаба. Левого фланга Абу Хузайфу бин Утба бин Рабия. После завершения похода в Ямаму Шурахбиль по приказу Хазрата Абу Бакра отправился к племени Бану Куза, где он соединился с войском Амра бин Аляса, и они вместе напали на вероотступников и мятежников. Амр бин Аляс напал на племена Бану Саад и Балк. Шурахбиль напал на племя Калб и его союзников. Шестой поход был совершен Хазратом Амаром бин Аасом против мятежников и вероотступников. Хазрат Абу Бакр вручил знамя Амру бин Алясу и отправил его к 3 племенам – Хуза, Вади и Хариса. Хуза – это тоже очень известное племя арабов, которое обитало на расстоянии около 100 миль от Медины в местности Вади-уль-Кура к западу от Мадаин-Салих. Хазрат Амр бин Аль-Ас был известен под куньей Абдулла бин Абдулла, согласно другим данным Абу Мухаммад. Его отца звали Аас бин Ваиль. Его мать звали Набга бинт Хармаля. Согласно другим повествованиям, ее звали Сальма. Набга – это был ее титул. Хазрат Амр бин Аляс принял ислам в 8 году по хиджре за 6 месяцев до победы над Меккой. В 8 году по хиджре посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил его наместником в Омане. Он служил на этом посту до самой смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он принимал участие во всех победах над Сирией. В период халифата Хазрата Умара он был назначен правителем Палестины. Одним из его успехов была победа над Египтом.
После этой победы Хазрат Умар назначил его правителем Египта. В период халифата Хазрата Усмана он был снят с поста правителя Египта и уехал в Палестину. Хазрат Амир Муавия снова назначил его правителем Египта, и он прослужил на этом посту до самой своей смерти. Повествуется, что он умер в 43 году по хиджре. Согласно другим данным, он умер в 48 году по хиджре. Согласно еще одним данным, в 51 году по хиджре. Я считаю более достоверной датой 43 год по хиджре. Хазрат Амр бин Аль-Ас был красноречивым оратором. Он был умным человеком, хорошим политиком и командующим армией. Во время походов посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, очень доверял ему. Семья Амра бин Аль-Аса, его супруга Умми Абдулла и сын Абдулла считались прекрасной семьей. Согласно одному из повествующих, Хазрат Абу Бакр вручил ему одно из 11 знамен, приготовленных заранее. Он вручил ему это знамя еще до начала сражения с племенем Бану Кузаа. Во времена посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он принимал участие в сражении под названием Зату Салясиль против племени Кузаа. Поэтому он знал о состоянии этих племен и дорог, ведущих к ним. В 8 году по хиджре, в месяц Зуль-Хиджа, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил Хазрата Амра бин Аль-Аса к двум братьям-вождям Джайфару и Абабу, сыновьям Джуланды. Он передал через него письмо для них. Его дипломатия была успешной. Жители Омана приняли ислам на руке Амра бин Аль-Аса. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был доволен им и назначил его сборщиком заката в Омане. Он жил еще в Омане, когда посредством письма узнал о смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. После смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, большинство арабских племен стали вероотступниками. Хазрат Абу Бакр вызвал его с места сражения с вероотступниками. Он прибыл из Омана в Медину. Когда Хазрат Абу Бакр назначил 11 командующих для сражения против мятежников-вероотступников, он повелел Хазрату Шурахбилю бин Хасни после успешного завершения похода в Ямаму отправиться к племени Куза и вместе с Хазратом Амром бин Аль-Асом сражаться против мятежников, если они будут отказываться и противодействовать исламу. Одним словом, Шурахбиль вместе с Амром бин Аль-Асом выступил против мятежников из племени Бану Куза. Подробно об этом один из повествующих написал: «Племя Бану Куза приняло ислам, не проявляя довольства. Напротив, оно, подобно другим племенам, приняло ислам из-за страха, либо из-за жажды обладания богатством. Их сердца были пусты от ислама, поэтому после смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, почувствовав слабость мусульман, они отказались платить закат. Получив приказ халифа, Амр бин Аль-Ас отправился в местность Джазам. Там он увидел, что племя Бану Куза было полностью готово к сражению. Состоялась кровопролитная битва, и, как и прежде, племя Бану Куза потерпело поражение. Хазрат Амр бин Аль-Ас получил от них закат, и они снова приняли ислам. Таким образом, он с успехом вернулся в Медину. Об остальных походах, иншаллах, я расскажу в следующий раз. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر